Ты поитель, кормитель, нищий братьи, ты сойди с небесных высот на сырую нашу землю грешную, ты снеси к нам подаяние через раба твоего христианина, ты укрой-ка нас, нищий братью, во короне нам приютителей, а христианинам приютителям, подаятелям, покормителям, упроси у Сына Божия, ты чертогов в раю светлое, где архангелы ликовствуются, где апостолы проповедь ведут, где древа вся кипарисова, где трава муравушка зеленая, светом алым благоуханным, преукрашено словом Божиим, и во житии на сырой земли пошли помощи во работушке, закрома напол всяким хлебушкам, сбереги ты их во несчастьях, а прославь ты их светом радостью, а мы молимся тебе, Никола Христов, всем накланяемся с Христом Божиим, да поем, поем славу тебе, песню, песню царскую. Услыхала тут Никола Христов песню царскую, нищий братьи, а сошел-то он к ним на сырую землю, за небесных высот рая светлого, а подал-то он нищий братьи милосердного приютителя, христианина покормителя, а послал ему угодителю, нищий братьи покормителю, послал дочушкам мужьям добрых, наделил его доброй славушкой, казной царскою Божьей благостью.